Здравствуйте! В эфире информационный выпуск Амшикшара. Сегодня в программе 25 шагов развития экономики Абхазии в Москве. Презентация программы в столице России. Резервисты в строю. Командно-штабные мобилизационные учения в Очамчире. Вакцинация как один из методов борьбы с гриппом. Актуальный репортаж программы. Сегодня в Москве в центральном офисе «Интерфакс» презентована программа экономического развития Республики Абхазия «25 шагов развития экономики Абхазии». В рамках мероприятия были представлены этапы улучшения условий для развития приоритетных отраслей и кластеров экономики Абхазии. Обсуждены основные идеи программы и план по ее реализации. В мероприятии приняли участие премьер-министр Республики Абхазия Беслан Барцыц, министр экономики Адгур Арзанба, члены правительства Абхазии, депутаты Народного собрания, посол Абхазии в России, руководитель московской абхазской диаспоры, глава консалтинговой компании Strategy Partners Group, представители СМИ, бизнеса и экономической науки Абхазии. О том, как прошла презентация, расскажет наш корреспондент Нона Кокоскир. 25 шагов просчитали специалисты компании Strategy Partners Group стратегию экономического развития Республики Абхазии, реализация которой рассчитана до 2025 года. Работа была начата по инициативе президента Республики Абхазия Рауля Хаджимба, который с этим предложением обратился к руководству московской абхазской диаспоры. Для реализации проекта при президенте был создан Совет по экономическому развитию и реформам. Финансовую сторону проекта взяла на себя компания «Мистраль Алка». Для участия в презентации в Москву прибыла делегация во главе с премьер-министром Бесланом Барцыц. В нее входили министр экономики Адгур Арзанба, депутаты парламента, ученые, экономисты, представители бизнес-сообществ. Мы решили, что для этого все-таки лучше всего надо бы пригласить, наверное, специалистов, которые занимаются этим профессионально, которые помогут, подскажут методологически, расскажут о том, как это происходило и происходит в других странах. Сотрудники компании Strategy Partners Group в свое время разрабатывали программу экономического развития Казахстана, которая на сегодня успешно реализовывается. Специалисты в своих разработках опирались на социальные исследования, направленные на получение полной картины социально-экономического положения в республике. Президент компании Александр Идрисов привел примеры того, как проводилась работа в других странах. Посмотрели внимательно, что мешает бизнесу. Мешает бизнесу подключение к электроэнергии, которое невозможно было получить. Таможня, доступ к финансированию, административная нагрузка всякого рода. И вот по этим вопросам началась целенаправленная работа. Агентство стратегических инноваций, как вы знаете, ОСИ, оно делало эту работу, и, в общем, эта работа была поддержана президентом. Авторы программы отметили плюсы, которые есть в Абхазии для успешного развития экономики. Это географическое расположение, близость с Россией, особенно в условиях импортозамещения, климатические условия, способствующие развитию аграрного и курортного отраслей. Отметили также и минусы. Главный из них – отсутствие условий безопасности внешней и внутренней. Вы посмотрите на зал, да, вот мы постарались на самом деле собраться таким составом, который представляет различные группы, да, и исполнительная власть, и законодательная власть, бизнесмены, общественные деятели, представители науки. Я думаю, что это важный момент, потому что без того, чтобы был некий консенсус, какое-то согласие по поводу действий, да, нашего правительства, да, наше правительство, я бы сказал, народное правительство. Вот, без этой поддержки у нас никакая исполнительная власть не сможет на самом деле реализовать такие вещи, которые заложены в программе, непростые. Проект программы уже прошел предварительную презентацию в администрации президента Абхазии. Некоторые шаги, которые могли бы способствовать ее реализации, уже проводятся. Такая презентация сегодняшняя – это старт для того, чтобы уже в Абхазии мы начали поэтапно реализовывать заложенные в ней основные направления. Но для этого необходимо, конечно же, первое решение, утверждение этой программы решением главы государства. И далее при взаимодействии с Народным собранием, при утверждении соответствующей программы будут определены конкретные направления. Эти 25 по этим шагам будут центральные органы госуправления ответственны за реализацию того или иного шага с определением приоритетных задач и конкретных действий.
И думаю, что мы уже готовы к этой работе. Свое видение реализации проекта высказал министр экономики Атгур Ардзенба. В целом задача, которая перед нами стоит, если взять такой бэкграунд, то есть нашу короткую новейшую историю и то, что в принципе сейчас происходит, ключевой задачей для нас является это увеличить горизонт планирования и создать стабильные институты развития, которые не будут зависеть от той или иной политической команды, то есть от жизнедеятельности той или иной политической команды, потому что вы видите, что и мы все видим, что это все, курс постоянно меняется, эта нестабильность, эта волатильность, она влечет за собой уже другие косвенные проблемы, которые тормозят экономическое развитие. Разработчикам проекта и членам правительства были заданы вопросы относительно условий и сроков реализации проекта. Депутаты парламента Аслан Бжани и Батал Табагу отметили необходимость детального рассмотрения программы в парламенте, поскольку его реализация требует принятия ряда законопроектов. Проект может заработать только после утверждения. Для его реализации в стране, по мнению специалистов, и самое главное – это человеческий ресурс. Нона Кокускир, Денис Остапчук, специально для абхазского телевидения, Москва. Согласно плану, утвержденному Министерством обороны Абхазии, начались командно-штабные мобилизационные учения с участием 1-й резервной стрелковой бригады Учимчирского района. О том, как проходит учение, в репортаже наших корреспондентов. Вот так начались плановые командно-штабные мобилизационные учения, которые проводятся Министерством обороны Абхазии регулярно. Цель учений – проверка оперативности мобилизации военнообязанных. Занятиями руководят заместитель министра обороны Владимир Ануа и военный комиссар республики Анри Бобуа. С утра в Очимчирском районном комиссариате было проведено совещание с участием районного комиссара Дмитрия Ласурия, руководителями штабов и офицеров. Затем офицеры посетили все пункты приема резервистов, проверили явку, уточнили списки. В резервный отряд входят как ветераны, так и молодые защитники Отечества, недавно демобилизовавшиеся из армии. С 7 часов утра военный комиссариат поднят по тревоге, выполняет все необходимые мероприятия. Цель какая? Сегодня в первый день мы проводим проверочное оповещение и сбор военнообязанных запасов, которые предназначены в 1-ю стрелковую бригаду. Во всех селах Очимчирского района будут развернуты сельские пункты сбора. Сейчас рабочие группы будут выезжать, посмотрят их работу, явку военнообязанных, и следом пройдет заслушивание командования бригады. По словам военного комиссара Очимчирского района Дмитрия Ласурия, о проведении учений население было оповещено заранее. Наша съемочная группа побывала в 2 селах – Ктол и Тамщ. Здесь в списке немало военнообязанных, желавших принять участие в учениях. 19 октября в Очимчирском районе состоится 2-й этап занятий, в которых примут участие офицеры резерва. 3-й этап пройдет 20 октября на полигоне Цабал. Здесь военнообязанные будут восстанавливать навыки владения оружием. Также запланировано проведение боевых стрельб с участием артиллерийских батарей и военно-воздушных сил. Ирина Аршба, Даур Инапшба, Алексей Агухава, Абхазское телевидение. Для пересечения государственной границы по реке Псоу микроавтобусам свыше 8 мест и автобусам необходимо получить специальный документ. Бланк учета наподобие миграционной карты конкретизирует, когда и куда направился тот или иной перевозчик. При возвращении в свою страну документ сдается. Так было многие годы, и количество бланков всегда превышало возможности абхазских перевозчиков. В этом году впервые обнаружился дефицит. Управление транспортом республики взялось решить проблему вместе со своими российскими коллегами. Нисфашба продолжит тему. Каждый год Министерство транспорта России предоставляло Абхазии тысячи бланков, которые давали разрешение на въезд грузового транспорта. Речь идет о пассажироперевозках. Документ, который в народе еще называют дозволом, позволяет перевозить в Россию пассажиров на микроавтобусах, в которых более 8 мест, и, собственно, автобусах. В летний период, самый разгар курортного сезона, когда каждая минута на солнцепеке дорога, документ упрощал въезд и выезд абхазского перевозчика. Ежегодно количество бланков менялось. Например, в этом году Абхазии было выделено немногим более 11 тысяч бланков. В 2015 году было выдано 14 тысяч разрешений. В 2016 году было выдано 15 700. А в 2017 год я работаю,
11 500. Мы совместно с Минтрансом Российской Федерации прорабатываем разные варианты, чтобы было комфортно работать и нашим партнерам Российской Федерации, и нашим перевозчикам. До конца года еще более 2 месяцев, а бланков учета уже в наличии нет. Это не значит, что пересекать границу перевозчики не смогут. Вот только делать это как раньше с легкостью не получится. Создавшуюся ситуацию транспортники обсудили на встрече в Москве. Пришли к единому мнению, что есть недоработки, которые необходимо устранять. Мы провели сверку. В 2017 году было выделено Республике Абхазия 11 500 бланков разрешений. Мы отчитались об их использовании, и анализ показал, что были погрешности. Представитель Минтранса России рассказал, что пересечение госграницы при наличии бланков учета – общемировая практика. Документ разрешает пассажироперевозки из одного государства в другое. Здесь речь не идет об особом отношении к Абхазии. Есть требования, которые применяются ко всем, отметил Анатолий Демин. Сокращая количество выдаваемых разрешений, преследует какую цель? Преследуется цель, что, во-первых, надо нормализовать эти отношения. Определить перевозчиков немаловажно является, так сказать, вопрос обеспечения безопасности дорожного движения при перевозках. На сегодняшний день регулируемых маршрутов у нашей страны с регионами России 16. 8 из них не выполняются. Представитель Минтранса уверен, что эту деятельность нужно реанимировать и развивать. Конечно, есть там причины, связанные с сезонностью перевозок. Всем понятно, что основная составляющая – это курортный комплекс, привлекает в Абхазии сегодня других гостей, которые к вам приезжают. То есть есть вопросы, над которыми надо будет поработать нам или в реанимации этих перевозок, скажем так, по этим маршрутам, или их сокращению. То есть мы обговорили вопросы и уже в рабочем порядке будем этими вопросами заниматься. Минтранс России в будущем планирует сокращать количество бланков учета, выдаваемых Абхазии. Делать это будут постепенно и безболезненно. Чтобы система работала полноценно и без сбоев, Минтранс России считает, что в первую очередь необходимо упорядочить работу перевозчиков. Анатолий Демин в создавшейся ситуации винит самих перевозчиков, которые многие годы не совсем серьезно относились к работе системы. Министерство транспорта любой страны, выдавая разрешение, хочет, чтобы на ее рынке международных перевозок работали только национальные перевозчики, но готова мириться с паритетными перевозчиками той страны, откуда или куда едут пассажиры. И абхазы, и россияне защищают свой рынок автоперевозок от перевозчиков других стран. Хотят отдать работу своим перевозчикам, чтобы те платили налоги дома и создавали рабочие места. Позицию наших перевозчиков до руководителя Минтранса Рабистан Габлия довел. Долго спорили, изучали и решили. Выход будет найден. Нисфарш, Бабислан Джинджолия, Абхазское телевидение. Состоялось первое заседание энергетической комиссии по городу Сухум под председательством заместителя главы столичной администрации Леона Кварча. В ее составе депутаты Сухумского городского собрания, руководители столичных домоуправлений, а также начальники различных ведомств. Леон Кварча поручил членам комиссии подготовить и предоставить информацию по субъектам, осуществившим несанкционированное подключение к электросетям, провести среди населения разъяснительную беседу о необходимости погашения задолженности за электроэнергию, предоставить информацию по оснащению потребителей приборами учета электроэнергии, проработать предложение по гибкой системе скидок от базового тарифа на электроэнергию. Следующее заседание комиссии состоится в декабре нынешнего года. Анализ текущего положения дел в электросетевом хозяйстве показывает, что существующие проблемы в основном обусловлены следующими факторами. Первое – это повышенный износ всего комплекса электросетевого хозяйства города. Второе – это увеличивающаяся из года в год нагрузка на электросети, связанная с увеличением энергопотребления. Третье – это низкие показатели собираемости платежей как с населения, так и с юридических лиц. Четвертое – это достаточно большое количество несанкционированного технологического присоединения к электросетям без получения соответствующих тех условий в Черноморэнерго. Деятельность нашей комиссии нацелена на то, чтобы оказать
РУП «Черноморэнерго» максимальное содействие и поддержку с целью развития, с целью эффективного функционирования электросетевого хозяйства города. Сегодня один из предлагаемых врачами методов борьбы с вирусом – это вакцинация. Но стоит ли делать прививку от гриппа? Кому она показана? Никто должен воздержаться от данной инъекции. Как правильно подойти к выбору защиты и какие меры предосторожности нужно соблюсти до и после вакцинации? Об этом и многом другом в репортаже Ренаты Шакая. Середина осени. С наступлением холодов и сезонов дождей всем нам, кроме теплой одежды, зонтов и крепкой обуви, нужна другая, не менее важная защита от микроорганизмов, которые нас атакуют в начале осени и до глубокой весны. Самое время принять меры. Гриппол Плюс – вакцина для профилактики гриппа. Вакцина формирует высокий специфический иммунитет против гриппа и хорошо переносится детьми и взрослыми, утверждают специалисты. В этом году по всей республике более 10 тысяч детей пройдут сезонную вакцинацию. Мы получили от Минздрава вакцину. Это российская вакцина Гриппол Плюс. Вот я хочу вам показать ее. Мы уже несколько лет пользуемся этой вакциной. Апробированная, хорошо переносится, современная вакцина. Видите, разовый шприц и разовая доза на каждого индивидуально. Дети с 5-месячного возраста, подростки и взрослые – это та категория населения республики, которая должна пройти вакцинацию. Все это делается для того, чтобы избежать эпидемии гриппа. Что касается самой вакцины, то каждый год ее антигенный состав меняется в зависимости от эпидемической ситуации. В состав вакцины, полученной в этом году, входит антиген вируса гриппа А и вируса Б, а также полиоксидоний. Что касается состава этой противогриппозной вакцины, то каждый год она делается с учетом штамма вируса на данный эпидемический сезон. Желательно сделать вакцину, конечно, до наступления эпидемии гриппа. Обычно через 10-12 дней наступает вакцинальный иммунитет, и он длится в течение года. Прививка от гриппа – это средство, которое помогает запустить собственные защитные силы организма, помогает ему бороться с инфекцией, подготавливая его к встрече с вирусом. Особенно эта вакцина показана тем, кто страдает хроническими заболеваниями. Это дети, больные хроническими заболеваниями, часто длительно болеющие, больные бронхиальной астмой, сахарным диабетом, хроническими заболеваниями нервной системы, хроническими заболеваниями почек. Вот эти дети, особенно, они показаны к вакцинации против вируса гриппа. Данная вакцина, по словам специалистов, не защищает от всех видов простудных заболеваний. Однако, если человек после прививки все же заболел, то болезнь протекает легче. Вакцина, в принципе, хорошо переносится. Об этом показал наш многолетний опыт. То, что касается противопоказания, то, что вот особо волнует родителей, это, конечно, острые лихорадочные заболевания. То есть на момент вакцинации ребенок должен быть здоров. Конечно, он осматривается доктором перед вакцинацией, измеряется температура. Если он здоров, то подлежит вакцинации. Согласно официальной статистике, люди не всегда охотно соглашаются на прививки. По словам специалистов, есть определенный процент скептиков, которые считают, что вакцины не помогают. Конечно, родители у нас, часть родителей, скажем так, скептически относятся к вакцинации, но, к счастью, их мало. В основном большая часть понимает необходимость вакцинации. У нас звонки поступают, уже звонят, спрашивают, когда начинается эта вакцинальная сессия. Включение в препараты иммуномодулятора полиоксидония обеспечивает увеличение иммуногенности и стабильности антигенов, позволяет повысить иммунологическую память, существенно снизить прививочную дозу антигенов, повысить устойчивость организма к другим инфекциям за счет коррекции иммунного статуса. Вакцинация начнется в ближайшее время и продлится около месяца. Рената Шакая, Эльдар Дамиров, Абхазское телевидение. Сильный ветер нанес ощутимый ущерб энергетическому хозяйству Гудаутского района. Ветер вырывал с корнями деревья, срывал линии электропередачи. Местами были повалены столбы. Во многих селах района из-за аварии была прекращена подача электроэнергии. Работа электриков осложнялась тем, что многие проселочные дороги были завалены упавшими деревьями, из-за чего на место аварии не могла проехать специальная техника. Так произошло и в селе Хопста, где электричества не было двое суток. На сегодняшний день, благодаря усилиям сотрудников
сотрудников гудаутского филиала «Черноморэнерго» практически восстановлены все основные линии электропередачи. Ураганный ветер. Сразу получилось так, что у нас большие деревья начали падать. Повреждений много. И опоры поломались, и провода сорвались. Когда происходит это, увеличивается только короткое замыкание, и начинается, оборудование начинает выходить. Ну, в основном город пострадал. Ланархо, часть, Дурипш, Лахна, Гудзерхо, Золотой берег, Джирхуа. В течение 2 дней, вчера к вечеру, мы основные высоковольтные линии восстановили. И где возможно было, низковольтные линии подняли. Сейчас у нас на сегодня люди работают, ну эти вводные, локальные такие. То, что было у нас на складах и какие-то материалы мы все использовали. Нам с Черноморэнерго передали еще, аварийный запас у них был, они нам это предоставили. Черноморэнерго и техника помогает, когда нам нужно. Сегодня мы завершим все эти, чтобы все потребители наши имели напряжение. В Гудауте завершился очередной 23-й международный турнир по вольной борьбе на призы чемпиона Европы Раша Хутаба. По традиции в нем принимали участие сильнейшие молодые борцы из Краснодарского края и республик Северного Кавказа. Впервые в соревнованиях выступали девочки, и вдвойне приятно, что здесь победила представительница Гудауты Эс Маладарья. В острой борьбе победителями турнира также стали абхазские борцы Самюэль Барцыца, Энрим Хонджи, Беслан Богателия, Якоб Гамисоня, Нестор Цулук и Осман Кабба. Главный судья турнира – известный тренер из Краснодара, мастер спорта СССР Виктор Козляков, который, кстати, встречался на борцовском ковре с Рашем Хутаба. Встречались на первенстве Советского Союза, по-моему, или ВЦСПС, или Союз общий был. Проиграл я. Да, он же в ногах там залезет и ноги выкручивает. А я в корпусе боролся, в стойке. Вы сами знаете, сколько я приезжаю сюда, и не только на его турнир, и на другие турниры. Я рад, вот, что и большое спасибо, что пригласили. Хорошие ребята, пацанятки хорошие. Ну, я, насколько помню, вот первые турниры были Денис Саргуша, еще махоньким помню. Сейчас вот Европу и мир выиграл Кетти. Вы посмотрите, если из прошлого взять, в основном то Грузию пополняли борцы Абхазии. И не только борцы, и другие. И в завершении выпуска о погоде. По сообщениям синоптиков, завтра в Абхазии ожидается небольшая облачность без осадков. Температура воздуха ночью 11-13, днем 22-24 градуса. Температура морской воды 20 градусов. На этом наш выпуск завершен. До скорых встреч в эфире.